Сегодня 17 января 2026 года и 1245 день бега. Сегодня у нас 9 градусов мороза. У нас сейчас сильный ветер. В общем, все кайфы. Наслаждаюсь вечерней пробежкой. Сегодня бегу, как обычно, свои традиционные 10 километров. Желаю, друзья, всем замечательного времени суток. И на этом, пожалуй, на сегодня все. А то сейчас я руку себе отморожу. Друзья, занимайтесь спортом. Бегайте. И я побежал.